Друзья, всем привет! Автомобиль Chevrolet Cruze, двигатель 1.8, опелевский, пробег 330 тысяч. Случилась такая беда. Пропала динамика в автомобиле, не разгоняется. И появился неприятный такой звук, свист, я бы сказал, в районе шестерен распредвалов. Оказалось, причина неисправности диафрагмы сапуна, клапан. Вот он выглядит вот таким образом. Устанавливается он в клапанную крышку вот здесь. Диафрагма порвалась и появилось разрежение в клапанной крышке, вакуум, засасывание вот в этот патрубок. И воздух начал проходить через сальники и вот через шейки распредвала. Чем это грозит? Это грозит износом распредвалов. Соответственно, масляное голодание появляется, засасывает воздух. И масло начинает попадать в воздушный коллектор. Диагностировать эту проблему очень легко. Просто открывается крышка на работающем двигателе, и ее просто присасывает разрежением. Соответственно, необходимо заменить вот эту диафрагму, клапан. Клапанную крышку покупать, я считаю, смысла нет, если она целая, не соплит. Взял дрель просто и высверлил старый клапан. По кусочкам его вытащил, потому что целиком его вытащить не представляется возможным. Он стоит на множество защелок. И вытащить его не получится, чтобы не повредить крышку. Новая диафрагма ставится просто, защелкиваться на место. Да. Цена вопроса: клапан стоит 1400. Для сравнения, крышка в сборе стоит 10 тысяч. Ну, поэтому смотрите сами, кому как удобней. Если мое видео кому-то помогло, буду очень рад. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи на дорогах!